Звуки перфоратора, как музыка для ушей. Ремонт Дома культуры начался в Новоберезанском сельском поселении Кореновского района. Строители здесь долгожданные гости, ведь профессиональный лоск в учреждении не наводили ни разу за всю историю его существования. За весь период 45 лет в ДК не было ни разу капитального ремонта. Работники культуры своими силами, как могли, делали косметический ремонт, но, к сожалению, больше сил и возможностей что-то делать уже нет. Ремонт ДК проходит в рамках нацпроекта «Культура». За 2 месяца в здании перестелят крышу, приведут в порядок крыльцо и установят пандус для маломобильных граждан. В планах также преображение внутри здания. Кроме того, заменят отопление и проводку.